24 января 1986 года космический аппарат NASA Voyager 2 максимально сблизился с Ураном, пролетев на расстоянии 81 500 километров. В этот момент был активирован плазменный волновой прибор аппарата, который охватывает диапазон частот от 10 Гц до 56 кГц. После этого радиоволны были преобразованы в звук, который мы с вами можем услышать.